Сегодня я буду есть пирожное без ложки. Мы завязали мне пальцы скотчем. У меня осталось 4 пальца. Ну все, начнем. А это не отправь, хорошо? Ты же еще ешь. Ты его всего будешь есть? В этом и проблема. Можешь пить чай. Все? Нет. Еще снимать? Снимать? Угу. Пока пирожное не закончится. Ну ладно. Все. А то ты долго будешь.